хочет гром, сверкает молния в ночи, а на холме стоит безумец и кричит: сейчас поймаю тебя в сумку, и сверкать ты будешь в ней. Мне так хочется, чтоб стала ты моей. Вперед, смотреть на это выходил, как на холме. Безумец бегал и чудил, он видно ссорит с головою. Назад тебя убрать, надо ж выдумать, такой я дурак. По сельской дороге медленно шел ночной герой, весь лохматый и седой, и улыбался.